2 марта по народному календарю День Тирана. Согласно церковному календарю, в эту дату вспоминают мученика Федора Тирана и сестру апостола Филиппа Мариамну. Сегодня не самый счастливый день в году. Говорят, 2 марта происходит много несчастий, особенно после захода солнца, но приметы предостерегают людей об опасности и помогают ее избежать. Православие поминают Федора Тирана и Маримьяну. Святую Маримьяну почитают 2 марта вне високосный год и 1 марта високосный. Они прославлены смирением в следовании заветам Иисуса Христа. Но народ слова Тиран переиначил на тиран. Затем была создана легенда, что Федор Тиран – это раскаявшийся негодяй. С того времени люди стали просить Федора защитить их от плохих людей. Федор почитался как помощник в розыске исчезнувших без вести людей, в отыскании похищенных вещей, поэтому к нему обращались с молитвенной просьбой отыскать пропавших и похищенных. Люди верили, что он защищает дом от воров вместе духом-скарбником, живущим на чердаке или за печкой, и караулищем хозяйское добро от непрошенных гостей. Если в доме появлялся вор, скарбник начинал шуметь, охать да причитать, тем самым пугая чужака. Мариамну народ прозвал Кикиморой. Это дух в женском облике, который можно увидеть в пустых постройках, доме или на подворье. Кикимора часто пакостничала, топала, свистела, гремела посудой, открывала двери и беспокоила страшным шумом скотину. Однако самая любимая забава Кикиморы – это рвать и путать пряжу, а также портить незаконченную вышивку, шитье или вязание, оставленное рукодельницей без благословения. Поэтому 2 марта женщины перед сном проводили специальный ритуал по изгнанию этого вредного духа. Брали каленый пруд и проходились по всем углам дома и хлева, приговаривая слова, которые можно найти в Писании. Потом остывший пруд ставили у входной двери. В день Федора Тирана проводили специальный ритуал на вызов исчезнувшего человека, благодаря которому он, несмотря ни на какие препятствия, возвращался домой. Также по традиции 2 марта проводили гадания для поиска потерянных вещей. Ритуал на возвращение пропавшего человека. Для этого 2 марта ровно в 3 часа ночи надо открыть окно. При этом нужно быть в свободной рубахе с длинными рукавами и распущенными волосами. Предварительно снять с собой все украшения, нательный крестик, повесить на шею ключ на веревке. После встать на черную ткань, на которую положить замок, а под него личную вещь исчезнувшего человека. Потом прочитать слова, которые можно найти в Писании. Затем ключ вставить в замок, все завернуть в черную ткань и положить ее в потайное место до прихода пропавшего. Что нельзя делать в день Федора Тирана? Главное, что нельзя делать 2 марта, это приобретать новую обувь. Согласно приметам, в такой паре обуви человек пройдет по всем препятствиям, приготовленным судьбой, которые преодолеть будет очень сложно. 2 марта нельзя младенцев оставлять спать в своей кроватке, мать должна взять ребенка к себе. Наши предки верили, что именно сегодня Кикимора ходит по домам и ради развлечения крадет детишек, а затем пугает взрослых. Не стоит в день Федора пугаться ночного скрипа половиц, иначе с испугом придется обращаться к знахарям, чтобы они его вычитали. Согласно поверьям, это домовой ходит. Домашний дух специально так громко себя ведет, чтобы напомнить хозяевам о том, чтобы они не забыли его угостить. Нельзя 2 марта стричь волосы. Если это сделать на Федора, то можно лишить себя финансового благополучия и здоровья. Нежелательно в этот день писать письма. Возникнут трудности в общении. Этот запрет касается только бумажных писем. Электронные виды связи можно использовать. Нельзя в день Федора топтать землю, год будет неурожайный. Сегодня ее, напротив, нужно рыхлить, поэтому в ожидании кого-либо или чего-либо, например, общественного транспорта на остановке, лучше не топчитесь на месте, а копайте ямки. Не стоит 2 марта выносить осколки разбитой посуды на улицу. Пусть они до завтра полежат дома, иначе вместе с ними можно вынести благополучие и семейное счастье. И о приметах погоды на 2 марта.
День Федора приходится на начало марта, но по старому стилю была еще зима, хотя в воздухе уже чувствуется приближение тепла, но морозы не сдавали своих прав весне. Погода в день Федора повторяет погоду 12 ноября прошлого года. Говорят, какая погода будет 2 марта, таким будет и лето. Если утро туманное, в мае будет холодно, а лето будет дождливым. Хороший погожий день предвещает холодную затяжную весну и жаркое лето. Если морозно, лето будет холодным. В это время впервые с начала года появляются кучевые облака, а серая ворона начинает вить гнездо. Облака плывут с запада, это примета, что на следующий день придет дождь. Если много сосулек, будет хороший урожай овощей. Нельзя во второй день весны смотреть на ночные звезды. Увидеть падающую звезду– это к тяжелой длительной болезни. Если птицы с юга возвращаются, придет ранняя весна. Люди, рожденные 2 марта, трудолюбивые, они от природы лидеры, поэтому с легкостью ведут за собой других. А в качестве талисмана им подходит аквамарин. Хотите верьте, хотите проверьте, но так жили и верили наши предки. Пусть вам повезет в любых делах. А что приготовить нам новый день, узнаем завтра. До новых встреч!